Ребятушки, как всегда, всем огромнейший Владикавказский привет. Как вы там, нормально? Дай бог. Так, ребята, видео будет очень интересное, а местами кое-где очень печальное, к сожалению. Ну, все по порядку. Быстренько пробежимся сразу. Ответ на ваши вопросы и так далее, и так далее. Смотрите, будет вот отчет по выполненным работам, кое-какие новинки будут, вакантные модели, будет много интересного. Так, ребята, почему видео называется так, как правильно выбрать, подобрать под себя, под свои нужды, под свои хотелки нож? Смотрите, друзья, к чему все это сподвигло мне такое видео заснять? Значит, за прошлый год, значит, при неумелой, скажем так, эксплуатации, неправильное использование, было загублено 4 моих ножа. Один вы видели видео, оно называется «Как ушатали мой нож». Ну, там целенаправленно было. Посмотрите, втыкали там в пенек, не помню куда, и вот так вот баловались клинком, отломали, короче, носик и так далее. Это ладно. Второй, в общем, 4 случая было. А все это от неправильного использования ножа, ребята. Вот смотрите, если вы ждете, допустим, от ножа, что им можно сделать все, вы в корне категорически не правы. Вот смотрите, много модификаций, много моделей и так далее, ножей, их тысячи. И каждый имеет свою специфику. Это не значит, что вы взяли нож, можно им там все и рубить, и строгать, и копать, и все остальное. Нет, каждый нож имеет свое предназначение. Они идут такие некоторые общие, туристические, да, там общего назначения, еще как-то там так называется. Но это не значит, что им можно, допустим, там в шахте уголь добывать. То есть, понимаете? И вот люди из-за того, что неправильно эксплуатируют нож, не по назначению, один человек мне написал, я вам показывал, да, там барашек висел на весу, несколько раз ударил по хребту, произошло выкрашивание. Скиннерком, у которого сведение 0,2, тонюсенькое, да, то есть, это нельзя категорически делать. Второй человек мне прислал видео, где реющая кромка тоже, то есть, он без претензий, без ничего, абсолютно пообщались, вклинил куда-то между суставами или там между костей, и вот и все. То есть, нож, и он мне присылает видео и спрашивает, можно ли что-то сделать, восстановить. Ребята, когда большие замины или большие выкрашивания, это все, это нужно разбивать ручку, клинок снимать, за специальные зажимные, специальные приспособы есть для снятия спусков, опять все это выводить, отслесаривать, менять форму, геометрию клинка, потом опять все собирать, и понимаете, это двойная работа. То есть, к чему это я все веду? Вот от неправильного использования, каким проблемам, вот таким печальным все это. Поэтому, ребята, то, что вы там видео насмотритесь, да, вот как там обманывают, рубят там рога, там это, потом бреются, те же самые там обман с монетками, да. То есть 5-рублевки рубят, которые до 2009 года шли, которые мягкие, с мягкого сплава были, обмененные. Ее там ножницами проткнуть могут. Вот, у нас ножи, какие 5-рублевки рубят. Видите, а после 2009, хоть пусть покажут. Один тест был, чтобы на монетке написано было позже, срок, чтобы вот так с разрубанием. Так, идем дальше. Смотрите, ребята. В общем, несколько было мне смс-ок. Мне нужен хороший нож, чтобы был под все, и рубил, и резал, и... Вот смотрите, друзья, вот что я должен вам ответить на ваш вопрос. Мне нужен хороший нож, чтобы не тупился, там резал все под все. Вот что я вам должен ответить. Допустим, вы рыбак, пришли в рыболовный магазин и говорите, мне нужен крючок, который будет под любую рыбу ловить будет все. Вот вам продавец что скажет? Крючковых миллионы видов. Что вам скажет продавец? Или в охотничий магазин, вы приходите, вы охотник. Мне нужен патрон, который будет стрелять все, и зайца, и утку, и медведя, и кабана. Вам продавец что скажет? Вот что я должен ответить на ваш вопрос, ребята? Вы сможете ответить на него? Я нет. Так, ребята, смотрите сюда. Опять было очень много
после прошлого обид, один человек даже мне написал, мне так кажется, что вот это все обман, я ножи не делаю, не продаю. А как раз я вслух читал эту смс-ку, сын рядом стоял, он говорит, ну да, ты их делаешь, у тебя в ящики складываешь. А как же, ребята, все те отзывы, которые я периодически прикрепляю от своих клиентов, сейчас они еще такие же будут. А как же, ребята, вот я пачечку взял со СДЭКа, вот здесь около 100 штук, вот здесь, это все накладные, вот, около 100 штук здесь, я так бегло посчитал, которые я отправлял. И в машине у меня еще 2 пачки такие. Вот это все я кому отправляю? Сам себе делаю. То есть уже люди... А получилось так, что человек не успевал забронировать нож. И показалось, что смотрите сюда, почитайте комментарий под прошлым видео. 1,5 года человек ждал, попал. Вот рандомно получилось так, я на него попал, или он на меня. 1,5 года, этот комментарий есть под прошлым видео. А вы хотели, ребята, вот у меня я записал с прошлого видео, я там писал, говорил тоже в комментариях. У меня, это я уже перестал считать, 611 смс-ок было. Ребята, 611. А теперь возьмите и сделайте так. Вот 611, хотя бы по минуте каждому ответьте, хотя бы, ну там, а если уже идет разговор о броне, нужно там 3-5 минут, какие-то детали, все это обсудить. Это 611 минут, 60 минут это час, а 611 минут, возьмите калькулятор, посчитайте. Вот вы сможете физически взять и вот это все ответить. Поэтому какие обиды, ребята? Я в каждом ролике вас уже чуть ли не умоляю, ребята, не обижайтесь, я просто человек, обыкновенный, как вы. У меня нету физической возможности ответить всем сразу на столько смс-ок. Вы понимаете, это физически невозможно. Я говорю, это я бросил потом уже считать, потому что потом еще шли и так далее. Ну вот вы сможете всем ответить. А как мне быть? Я точно такой человек, как вы. 611. 611, даже я говорю, по минуте посчитайте. Это мне надо весь световой день сидеть и с телефоном кому-то отвечать. Не есть, не пить, не спать, ничего. Ну, вы понимаете, я поэтому в каждом ролике прошу, ребята, если я не ответил, не обижайтесь, потом вы мне пишете, вот я вам отослал смс-ку, ответа до сих пор нет. Ребята, я вам еще раз повторяю, я не успеваю, физически невозможно всем ответить. Вот пришли мне, да, я рандомно тык-тык-тык-тык-тык повыбирал, там, вот, допустим, будет 8 ножей на бронь. Вот вы представьте, 611, да, даже взять 600, выкинуть, убрать, оставить 11. С прошлого видео было 8 ножей под бронь. То есть даже из этих 11 3 человека уже пролетают, а 600. Вот вам и арифметика, ребята. Дальше идем. Так. Ребята, сделал я страничку в Одноклассниках. Теперь у меня есть там страничка в Одноклассниках. Ссылка будет под видео или в описании канала там. Смотрите, там мне некоторые упрекали, там не рыбак, не охотник. Зайдите на канал, на страничку в Одноклассники. Пашка Ардонец также называется, там ссылка будет. И посмотрите, там выложил я небольшую часть фото, видео, да, своих трофеев. Там и зверь, и птица, и щуки. Реально вот такие крокодилы, которые по 15, по 18 килограмм. Это у меня камеры тогда не было. Я такие бы видосики бы заснимал. Так что зайдите, посмотрите. Так, ребята, очень часто спрашивают про ножны. Вот, у кого заказываю. Ребята, Нижегородская область. Делает хорошие вещи человек, пожалуйста. Зовут его Игорь. Он разрешил оставить свои контактные данные. Так что телефон оставлю. Вдруг кому-то, ну мало ли, у кого-то есть какие-то другие ножи, у которых ножны уже пришли в негодность, обратитесь, человек, вот я заказываю у него, это он мне шьет, я ему прислал лекала, фотки своих ножей, и вот он уже под них, это он шьет мне ножны. Вот, так что телефон также оставлю. Теперь, ребята, смотрите, так, у нас, что тут у нас получается? Что тут у нас получается? Так, где это у нас было? Сейчас я вам покажу кое-что. Ну вот, человек тоже пишет отзывы, вот тоже, ну,
Нож получил, присылал видео с заточкой, как он его режет, там слова благодарности и так далее, и так далее. Так, где это было? Так, где это было? Сейчас я хочу вам... А, вот, смотрите, смотрите. Вот, видите, человек еще один получил ножны, это нож мой, и на видео показывает, видите, взял за подвес, и на видео показывает, что ни хрена оттуда не вылетает. Это было после того видео, ну, про ножны Шишулина, где нож видели, как вываливался, вылетал. И я говорю, вот сейчас я таких отзывов буду прикреплять, ребята, это будет на несколько часов. Тут много можно, кому надо отдельно могу сделать. Так, теперь один человек пишет. Михаил, так, добрый день, Михаил, Тверь. Павел, у нас на охоте был один депутат, у него был ваш стриж, лося разделали им в легкую. Вы делаете депутатам отдельно ножи? Нет, Михаил, мне смс-ки приходят, поверьте мне, я не вижу там, депутат пишет, кузнец или повар. Для меня все люди одинаковые, абсолютно. Ну, может, кто-то ему подарил, может, кто-то у меня забронировал, а ему подарили там. Ну, всякое может быть. Мне же люди пишут, они же профессию не называют, поэтому... А теперь чуть-чуть дальше, ребята, коснемся там... В общем, да, огромная еще просьба, ребята. Я вас тоже просто умоляю, не присылайте мне всякую хрень с тиктоков и так далее. Не отнимайте, пожалуйста, мое время. Вы присылаете, понимаете, какой объем мне присылать вот этой всякой херни. Мне это некогда, во-первых, смотреть, я в любом случае, даже не смотря, все это удаляю, потому что у меня память там переполняется на телефоне. Я это не смотрю, можете не присылать вообще. Пожалуйста, не отнимайте мне это время. Так, поехали. Это у нас был аукционный ножичек, ламинат от Леонида Васильева. Вот теперь смотрите, какой он у нас получился. Вот такая рукояточка тут. Офигенный, это у нас стабилизированный кап клена. Сам ножичек. Все подогнано, все четко. Так, заточку. Вот, тут я уже, видите, тут... Ну, проверял, когда затачивал, кому-то тоже бошки поотрезал, тогда мне там тоже говорили. Ну, ребят, я думаю, так, откладываем. Быстренько перейдемся по отчету выполненных, хорошие новости будут. Так, Зубр 24, ребята. Вот такой тоже красавчик получился. Стабилизированный кап клена, рукоять. Вот такой. Ну... Клиночки, конечно, чудо, ребята. Как сочетается, смотрите, каванина вот это с цветом рукояти, да? Вот такой красавчик. Вот такой. Так, заточечку, ребята, обязательно заточечку проверяем по-любому. Так, понятно. Стриж 25. Вот, ребята, с наборной рукоятки. Вот, смотрите, какая получилась красота. Смотрите. Вот этот сувель, смотрите, как переливается. Так, вот так. А так вот так, смотрите. Смотрите сюда. Видите, какая красота, что матушка природа делает. Я думаю, там видно должно быть. Видите, смотрите, какая красивая рукоятка получилась. Это сувель березы, а это просто стабилизированная корейская береза. Ну и, собственно, вот такой вот сам ножичек, клиночек. Очень красивый. Очень красивый получился. Да, не все... Каждый поштучно со своим шармом. Так, осторожно. Так, ребята, если успею, постараюсь сегодня отправить. Нет, так, завтра отправим, посмотрим. Так, Зубр 22. Стабилизированный кап клена. Красно такой черный. В таком исполнении вот. Вот такой, видите, красота какая. Ну, собственно, и клиночек сам. Ножичек тоже красавчик вот такой получился. Так. Заточечка. О, видите, лоскутики какие. Так, Зубр 23. А вот, ребята, которая заливная была рукоятка, я вам показывал. Вот я залил, смотрите, еще одну партию. Видите, какая тут сиреневый перламутр будет. То же самое. И вот, смотрите. Видите, какой получился красавчик. И подобрано сочетание цветов, все подобрано. Сам клиночек. Так, заточка. Заточка обязательно, ребята. Оп, есть контакт. Зубр 25 в таком
насыщенно бордово-малиновом исполнении. Смотрите, рукоятка тоже стабилизированный кап клена. Должно быть видно, да? Очень красивая рукоятка тоже получилась. И сам клиночек вот такой. Так, заточечка. Вот так. Видите, хохлома какая уже. Это я вчера тоже, говорю, сидел, когда затачивал. А вот тоже это с такой серии, с наборной, ребята. Это что у нас? Стриж 26. Смотрите. То же самое. Смотрите. Видите? Вот такая вот наборная. Ребята, я все больше и больше удивляюсь. Меня, как ни странно, меня вот наборные, вот, наверное, может, следующую партию после этой буду все сделаю с наборными, потому что заваливает просто, делая вот наборные. Ну, видите, вкусы у всех разные, не знаю. Заточка тоже, хоп. А вот, ребята, это у нас первенец. Это у нас получился, посмотрите, какой скиннерочек. Он не подписанный, потому что он один, что его поэтому подписывать. Смотрите, рукоять. Вот, кстати, тоже-то наборная. Смотрите, как сочетается. Все красиво. Это сувель красно-черной березы, а это стабилизированный кап клена. Ну, я вам показывал. Видите, тоже. Сейчас темно, с освещением плоховато. Вот такой сувелек красно-черный. Смотрите, и вот скиннерочек сам. Так, видно, там не видно. Сам вот такой вот получился, смотрите. Так, ребята, скиннера у меня будут, в линейку уже запускаем. Очень интересное предложение поступило от одного подписчика. А вас я прошу проголосовать. Ну, сгодится такой вариант или нет. В комментариях там напишите. Смотрите, я же хотел новую модель, еще одну, назвать Бобр. Ну, мне один подписчик там говорит, что да бобров там у любой компании. Ну, да, захожу, смотрел, реально, почти у всех бобры есть. Назови, говорит, новую модель Ордонец. Вот как вам, ребята, такое предложение? Новая модель будет у меня ножа, чтобы назвать его Ордонец. Напишите в комментариях, если вас устроит, назовем так. Ну, по крайней мере, ордонца уж ножа ни у кого не было еще никогда в жизни. И вот теперь я тогда запущу эту линеечку. Так, ребята, заточка. Понятно, да? Все тут режет. Все, так, заточкой мы откладываем в сторонку, пока эти лохмотья. Так, смотрите, ребята, вот я уже подготавливаю 2 Элмакса. Видите, уже больстера понабил вчера тоже. Это, скажем так, ножи будут классического стиля. И вот они у меня уже, ну, начал я ими заниматься. Клинки, вот больстеры, сейчас надо тут насечки делать, все. Я их посажу вот на вот эти, ребята, брусочки. Смотрите, дорогие брусочки будут. Это стабилизированная карельская береза, вот в таком исполнении, с эффектом карбона тоже. Вот, я уже вот сделал разметочку под рукоять, да. А второй будет черно-синий сувель березы. Вот он, видите, вот такой тоже. Офигенно будет рукоятка. Ну, сейчас они матовые, не обработанные, тоже уже сделал разметку, надо отрезать будет все. Вот, буду их тоже готовить. Они пока не на броне. Просто показываю, что какие-то работы уже начинаются предварительно. А теперь смотрите сюда. Вот он один-единственный у меня есть. Видите, что написано? Rex 121. Вот это, ребята, помните Олега с династии? Рекс его, с его термичкой, уж Саша Щербакова на тестах показал 5000 резов. 5000. Ну, это просто космический, шедевральный результат. Вот. Ну вот, вы же говорили, там, я вас мечей хаю. Вот говорю, как есть, нормальный. Вот сделал человек термичку хорошую. Нож показал выдающиеся результаты. Почему об этом не сказать? Вот, собственно, это с его термичкой. Вот этот будет тоже собираться нож. Ребята, хотел себе оставить. Вот он в масле сейчас полностью смазанный. Но их практически, может, даже уже не будет. Это, возможно, вот это последний. Потому что лист
закупочный лист металла, да, где закупаешь, он там в районе 6000 долларов уже стоит. Понимаете, это ножи там по полтиннику нужно выставлять, цену тогда делать. То есть, ну... Так вот, я решил его собрать на продажу, ребята. Я уже заказал карбон. Мне Андрей Оксайский, я вот у него карбон заказываю. Под меня, под мои хотелки сделает карбон. И с этого карбона буду собирать рукоять. Будет основа карбона, ну основа бруска будет черный карбон с краплениями красно-желтыми. Ну типа немецкого флага такой. Или вот как помните, у меня ручки были на ножах цвет осеннего настроения. Ну вот что-то типа такого. Сразу скажу, штука будет не дешевая. Потому что, ребята, потому что нынешние цены устанавливаем не мы, рынок так диктует. Эти санкции, манкции и так далее. И отсутствие металла, поэтому вот так. Ну, почему? Ребята, для меня категорически, просто меня трусит, когда нож начинает ржаветь. Ну, вы знаете, это, ну, они подвержены коррозии, понятно. Что С-390 там это для меня критический момент. Я могу нож выкинуть, если я увижу, что он начинает петинговать. Для меня это просто трясет аж меня, понимаете? И вот, собственно, поэтому я за ним как бы не ухаживал, ребята, но он все равно будет петинговать. Поэтому для кого вот это не критично так, как для меня, то есть кому пофигу, но зато он будет резать и резать. Вот тоже, вот, видите, сведения, ребята, спуски идут от обуха, вот, спуски идут от обуха, да, и здесь тоненькое сведение, 0,2. И вот как вы можете вот этим ножом взять и рубить хребты баранам? Или там, не знаю, еще кому-то. Ну, понятно, что здесь будет выкрашивание. Вот все от неправильного использования. Так, все, так. Теперь вот что, ребята, переходим. Так, это пока. Ну, переходим. Вот собрал я 8 штук. 2, 4, 6, 8 штук. 2 из них, ребята, идут Саше Щербакову в магазин. Саша, а сейчас ты окажешься в моей шкуре, потому что я представляю, сколько десятков и сотнев тебе будет звонков по предварительной броне этих стрижей. Ну, Саша попросил сделать для него парочку. Ну, вот один зубр, один стриж. Саша для меня очень много дел добрых сделал. Отказать невозможно этому человеку, поэтому... Вот смотрите, ребята, стриж 63, вот это, вот видите, он сейчас матовый, не обработанный, да, это черно-синий сувель, значит, вот такие размеры, и подписан Саша. Вот он, видите, вот он пока сейчас, ну, матовый, он никакой, а будет вот такой, ребята, или вот как красно-черный, или вот как вот это, да, с переливом, вот точно такой, это черно-зеленый, а вот это будет черно-синий, ну, трендец. Кстати, вот, смотрите, друзья, я взял ну, тряпочку и просто чуть-чуть, да, вот, хотя бы смочить. Ну, все равно, они только я их на гриндере только на ленте обработал, понимаете, они вот, ну, не передают сейчас такой красоты, они вот матовые такие, блеклые, ну, обработаются. Так, смотрите, ребята, сразу говорю, вот этот нож, вот, стриж, да, с этой рукояткой. Здесь рукоятка чуть-чуть побольше. Ну, я же не знаю, каким людям подойдет. Поэтому имейте в виду, если вот этот пойдет, у него стандартная рукоятка, ну, под среднюю руку, скажем так, да, а вот это уже для более крупной руки, скажем так. То есть я делаю, чтобы и тем, ну, как бы, имейте в виду, сразу говорю, вот человека, у которого рука покрупнее, для него вот этот нож подойдет. Так, Саша, вот, ну, Бог даст, все нормально будет, на следующей неделе все закончим. А это зубр 61, размеры вот такие. Это у нас стабилизированный корень ореха, ребята, будет офигеть. Вот посмотрите, а ну-ка посмотрите по красоте вы там, Ironwood, а ну-ка чем он хуже? Да даже Ironwood не каждый бывает вот такого класса. Но когда обработается, говорю, будет, ух. Так, 2 ножа, все, 2 ножа Саши. 2 ножа Саши. Так, теперь смотрите, начнем вот с этого, ребята. Смотрите сюда. Тут какая история вышла. Чтобы потом мне не говорили, что я там обманываю. Вот с этим ножом, вот он у меня и подписан. Видите, косяк.
Вот, написал я. В чем суть, ребята? Ну, для кого-то это вообще тоже, ну, ни о чем. Ну, я считаю, чтобы вот получился косячок, я его показываю. Смотрите сюда, ребята. Ну это коротенько. В общем, суть в чем? Друзья, здесь при обработке рукояти внутри бруска была большая каверна. И я ее пытался убирать, и пришлось, ну, я ее убрал, ее, видите, нету, ничего нету. И пришлось сделать, ну, чуть-чуть больше выбрать. Вот такой будет, смотрите, какой стабилизированный кап клена. Вот, ну, офигеть тоже будет красивый. И пришлось выбрать. И теперь просто, понимаете, если вы сейчас на ровную поверхность положите, вот здесь с одной стороны будет плотно, а с другой стороны будет там 2,5 миллиметра зазорчик, ну, между плоскостью и рукояткой. Ну, вот говорю как есть. Я мог этого не показывать и отослать. Ну, поэтому этот нож идет с уценкой. Сразу вот размеры его. Вот такие размеры. Это у нас стриж 65. Вот. С уценкой идет, ребята. Сделаем скидочку, чтобы потом там ничего не говорили. Все. Откладываем в сторонку. А вот, ребята, а вот теперь смотрите, сделал я два скиннера. Вот, это вот они, ребят, вот это, опять еще Саше Щербакову спасибо, вот он мне этот нож прислал. Он является сейчас прототипом. Вот этот вот скиннер, ребята, вот он прототип. То есть вот это будет точно такие, вот, абсолютно. Вот, ну по клинку, под всему этому, вот. Вот, ребят. Так, где, вот он его чехол. Так, это откладываем. То есть, ребята, то есть, вот это у нас пойдет на аукцион. Вот он и подписан. Размеры 135 на 35 и на 4 миллиметра. А вот такая наборная рукоять, ребята, будет. Смотрите, и как подобрал я от сочетания, смотрите, вот здесь, ну, не отдаемся в оттенки, да, просто скажем, красно-синие, грубо там, да, пусть будет так. И вот смотрите, я фибру проставочки тоже поставил, красно-синий, ну, синий-красный, черная в середине вставка, вот, и опять красно-синяя, то есть, ну, под цвет подобрано, вот такой будет вот. Вот, это будет, ребята, на аукцион пойдет. Да, поставили, ребята, это Elmax. Это два Elmax. Это два Elmax. Так что тоже это не будет из бюджетной серии, скажем так. Вот, поэтому и вот то же самое. Красно-черная, как вот это вот показывала, да, красно-черная сувель. Смотрите, вот он грубый пока. На сухую, да, сейчас вытрем. Вот, смотрите. Даже не обработанный, он уже вот так преображается. Смотрите. Видите, ребят? Это тоже такой красно-черный сувель. Вот будет точно такой, как и этот. Такой яркий, выразительный скиннерок будет, ребята. Офигеть будет. Тоже Elmax. Это на бронь. Это на бронь. Он не подписанный, потому что на бронь он один идет из Elmax. А этот подписанный вот с наборной рукояткой, это будет аукционный. Вот. 10 начальная, ребята, вот этого 10. Опять, как обычно, будет закрепленный комментарий под видео. И все ставки туда пишите. То же самое, среда давайте сделаем, 18:00 будет завершение аукциона. Последняя, наивысшая ставка победит. Все пишите в закрепленном комментарии, чтобы все люди видели сами все, что честно, чисто и открыто было. Так. Откладываем тоже. Так, про эти сказал. Да, про этот сказал с косячком. Ну, ребята, ну, блин, 2 миллиметра там или 2,5. То есть, ну, внутри древесины непонятно, никто не знает, что. Вот начинаешь обрабатывать, вылазит вот такая гадость. А сам-то брусок очень красивый, когда он сделается полностью. Он очень, его жалко было просто разбивать, выкидывать. Он очень красивый. Ну, сделаю скидочку. Так, это положил. Зубр 60. Вот этот, ребята, будет с эффектом сувеля. Вот это корень ореха тоже, но он будет с эффектом сувеля. Вот как переливается вот этот сувель, да, будет вот такой. Смотрите. Вот вам Ironwood, да, посмотрите сюда. Вот вам наш местный Ironwood, который в 1000 раз лучше. Вот он, видите, подсыхать сразу начинает.
Корень ореха. Да, это у нас что? Зубр 60, зубр 60. А размеры вот такие. Размеры вот такие. Бронь свободен. Так, друзья, вот по этому ножичку. Смотрите, какая зубр 62. И вы видите вот эти вот инициалы я подписал, ребята. А этот ножичек поедет в зону специальной военной операции моему земляку с Осетии. И дай бог, если он хотя бы одному там фашистскому ублюдку клитор отрежет, это будет, значит, не зря я ножи делаю. Так что пользуйся на здоровье. Стабилизированная карельская березка, ребята. Смотрите, вот такая. Сводится там, не сводится. Огненная такая, ну, красная, синяя такая. Я думаю, должно там сводиться что-то. Вот такой будет красавчик. Это ему поедет, так что это не на бронь. Это уже как бы я делаю человеку. Так, а вот еще с этой серии, ребята. Вот с той же самой серии. Вот как эти наборные. Вот она. Это будет у нас с зеленым перламутром, ребята. Вот наборная с 3,64. С 3,64 размеры вот такие. Вот, смотрите. Вот эти вставочки, это все будет, вот даже тут сейчас более-менее видно, да? Давайте сейчас. Это будет заливка с зеленым перламутром. Вот, я думаю, тут что-то должно быть видно. Да, ну видите, сухой пока, не отшлифованный, ничего. Поэтому тут вот они, видно, эти заливочки. Это будет зеленый перламутр, будет тоже рукоятка офигенно красивая. Свободен. Значит, по итогу у нас получается, этот мы откладываем, это земляку. По итогу, да, два ножа тоже отложили, это Саши идут. Значит, что по итогу? Вот эти у нас, раз, два, три, четыре, пять. Один у нас идет аукционный, скиннер будет точно такой, из Elmax, вот, точно такой будет. Ну, а эти, соответственно, 4 на бронь, а один аукционный. Все, ребята, все. Теперь, что я хотел сказать, очень такую, знаете... Ой, не знаю, как начать, ребята. Вчера новости смотрел, сидел там, занимался бальстерами, вот подгонял там. Я просто охренел. Тулуза, Испания, по-моему, да, город Тулуза, если не ошибаюсь. Предлагают с 3 класса вести там уроки ЛГБТ. Потом предложили на Олимпиаде выносить странным участникам еще помимо своего флага выносить флаг ЛГБТ. Вы что творите, пидорасы? Я говорю вот в открытую, потому что Журавлеву, депутату, он на втором канале в Вестях, он это говорил, значит, его не удалили с эфира, ничего, а это ж так и есть. Вы что делаете? До чего мир дошел, ребята? Объясните мне, зачем это, куда, что, как детей можно этому блядству учить, а, в школах, как на Олимпиаде, или вы что хотите, вот эти вот, чтобы бородатые телки выигрывали везде, да, вот это, Кончита Вурст, помните вы, Евровидение, вы этого хотите? Почему? Я поэтому и ненавижу, вот как вы меня спрашивали, там этих всех растатуированных женщин, да, вот эти все... Мужиков, которые у нас ходят, смотришь, бородатые, а вот здесь клубочек, косичка завязана. Это что? Это вся эта пидоросня идет оттуда, с Гейропы. Вы что творите? На кого вы равняетесь? Давайте я сейчас бороду отпущу и себе косу здесь клубочек сделаю и буду с вами. Вы как мне там напишите в комментариях? Вы на кого равняетесь? Вы хотите друг другу пистоны там всовывать? Вы что творите? Я тоже с удовольствием всунул бы, знаете как, вот сварил бы на работе вот с такой трубы, этот самый, и вот такую гайку, шляпу приварил бы сверху, как вдул бы, и ток подключил, чтобы от самого копчика до самых ушей вот это прожгло ему всю жопу там, вот это было бы хорошо. Поддерживаю нашего президента, который сказал... Я разрешу эти гей-парады у нас в России, только в день ВДВ пусть идут на демонстрации. Вас вообще надо как заживо обсыкать и сжигать на кострах потом. Другого вы не заслуживаете.
Я не знаю, ребята, как вы напишите, вы как к этому относитесь? С 3 класса в школах вводить. И у нас на это смотрят, все равняется. Это ж вся вот эта петушня, это ж все же оттуда идет. С Пиндосией с этой, с Гейропы с этой. Мне вообще похрен, закроют канал, не абсолютно, откроют другой, говорю, еще будет там в Одноклассниках, в Телеграме, да где угодно. И я молчать не буду, я своего сына учу, и ращу его и учу быть мужиком, а не пидором. Как вот это вот все показывает. Вы, ребята, извините за эмоциональность. По-другому, я вещи своими именами называю. Они и есть. Петушня. Вот такая вот, ребята, нехорошая. Лучше бы этот телевизор вообще не смотреть. Как не включишь, блин, там постоянно убили, зарезали, застрелили, повесили. Гейропы, парады, марады, флаги эти. Это что такое? И все оттуда идет. Все оттуда. Вот посмотрите наши артисты некоторые. Вот смотрю новости сегодня. Нетребко. Оперная дива. На всех россиян там нагрубила в жуткой форме. Сама с Краснодарского края этот. Кому ты там нужна в этой Гейропе? Ты для них такая же чужая, как и все русские, ну, россияне. Через год-два ты там попоешь, а потом чуть-чуть пристареешь. Куда ты денешься? Нетребко. Твою мать. И все вот эти артисты, которые посбежали. Закрыть нахрен полностью доступ на всю жизнь в Россию. Отобрать все имущество и, не знаю, там, детсады, куда угодно поотдавать. Лишить всех титулов и званий. Меладзе тоже. Вот почему, допустим, президент Чечни не лишил его звания народный артист Чеченской Республики? Дали же ему. За что? Вот то, что он сейчас поносит, все вот это, что он кричит героям славы, запрещенный лозунг в России. И это он кричит. За это он народный артист. Пожизненно лишить всего нахрен. И не пускать вообще никого. Вот так, ребята. Вот. И, блин, сидел ножи вчера делал, что-то смотрю эти новости. Мне вот все бросить захотелось и все. Я вот жестко на это реагирую. Я хочу, чтобы моя дочка была нормальной девушкой. Чтобы сын нормальным парнем. Чтобы у них была нормальная семья. Как можно создать семью пидорасов? А это как? Папа номер 1, мама номер 2. Это что такое? Вы что творите, ублюдки? Фу, зла не хватает на них. Я говорю, лучше не смотреть телевизор, вообще не включать. Так, все, ребята, вроде все рассказал. Постараюсь закончить на следующей неделе. Но опять говорю, в районе 2 недель, ребята. Ну мало ли форс-мажор, ну мало ли. Вот эти я говорил, что в районе 2 недель, 2, 4, 6, 8, сделал за неделю. Ну, с прошлой брони, вот неделя прошла, пожалуйста, все готовы. Поэтому это то же самое. Ну, мало ли что, вдруг, говорю, в районе 2 недель, там плюс-минус, имейте в виду. Смотрите, ребята, вот, пожалуйста. Опять, вот я сейчас говорю, да, как будто об стенку горохом. Под прошлым видео сказал, друзья, звонки не принимаю, да, в каждом видео говорю. Пожалуйста, голосовые или текстовые, WhatsApp оставляю в комментарии, там, в описании под видео. Посмотрите, почитайте, зайдите под прошлым видео, написано, как забронировать нож. Дай свой WhatsApp. Хрен его знает, ребята. Еще как говорить? Ну, не знаю. Ну, вот как говорить? Ну, можете зайти, эти комментарии там есть, почитайте. Уже за меня мои подписчики, некоторые этим людям там отвечали. Уже за меня. То есть, уже, ну, кто внимательно смотрит, то все это понимает. Оставляю WhatsApp, пожалуйста, пишите или текстовое, или голосовое. Звонки я не принимаю, ребята. Вы 611 звонков можете принять и с каждым поговорить? Ну, поймите меня тоже. Я по возможности потом на WhatsApp уже отвечаю. Мне проще так сделать. А на ваши вопросы проще мне здесь видео ответить, потому что каждому тоже я не могу отписать. Все, ребята, на этом все. Это постараюсь, если успею, отправить сегодня. Если не успею, завтра отправлю. По ножнам ссылочку, телефон человека дам, зовут его Игорь.
Вот, смотрите, ребята, допустим, вот зубрика, я не знаю, берете, смотрите, опа, видите? И смотрите, как вот это все сочетается, видите? Вот, рукояточка прям защищает. Вот у вас, когда на поясе, да, вы идете, обычно ножны делают вот такие открытые, как бы, вот без этого язычка заднего. А он защищает у вас, видите, если вы на ремень одели, да, получается, рукоятку он защищает там, ну, мало ли там, замочки, всякие там карабинчики висят, бляшки всякие на куртках бывает, и чтобы ручка не покоцала, вот он как раз защищает полностью рукоять в месте прилегания к телу. Поэтому, да, Игорь зовут его, обращайтесь. Кстати, а что, вот в этих ножнах вот этот нож уже и поедет. Я для этого взял, ну, ролик показать. Так, все, ребятушки, давайте ни хвоста, ни чешуи всем. Как обычно. Вот, вчера с Аланом разговаривал. Алан поехал, хотел я поехать завтра на рыбалку. Алан поехал на озера специально проверить лед. Лед вот такой, ни хрена не выйдешь, где-то промоенный, там где-то этот, из берега не покидаешь. Вот, ребята, у нас вот -1 температура, вот вся у нас зима. Вот корочка вот такая замерзнет, на лед не выйдешь, с берега не половит. Вот что делать, видите, вот поэтому не снимаю про рыбалку, потому что, ну, нету у нас рыбалки зимой, нету льда, нету, чтобы половиться, и открытой воды нету. Так что тут, ребят, не от меня зависит, не обижайтесь, но придет весна. Благодаря вам мы уже в копилочку некоторую сумму насобирали на коптер, там будет коптер, будем летать, показывать хорошие красивые кадры. Так что все, дай бог дожить, все будет нормально. Все, ребята, давайте. Всем пока, всем до встречи.